Всем привет, с вами компания Stuttgart Service. Сегодня я хочу поговорить с вами о важности диагностики ходовой части на примере этого 958-го Каена. Все сервиса, все, кто не может найти что-то по подвеске, все грешат на амортизаторы. Сейчас я продемонстрирую, что мы нашли. С какими стуками приехал данный автомобиль на ремонт амортизаторов. Наблюдаем, что крутим рулем, слышим вот такие звуки в подвеске. Вал рулевой рейки ходит просто ходуном по Wi-Fi. Также нету втулок стабилизатора. Автомобиль качаем из стороны в сторону, стабилизатор гуляет. Этот автомобиль был в 5 сервисах на диагностике ходовой части. Ни один сервис этого не нашел. Будьте внимательны в диагностике ходовой части.